Здравствуйте, меня зовут Вячеслав Зиновьев. Сегодня 12 января 2022 года. Мы производим растопку печи и определяем, теплоотдачу нагретых стенок нашей печи из талькомагнезита. Напомню, что у нас толщина стенки 70 мм, плюс 30 к ней изнутри приклеена, то есть общая толщина 100 мм. Греется, топится печь уже 1,5 часа, и смотрим, какая температура находится у нас на внешних стенках печи. Мы видим, включаем прибор, и он показывает порядка 60 градусов у нас вот этой стенки. Здесь немножко поменьше, где-то порядка 40 градусов. Соответственно, с правой стороны то же самое, верхняя часть печи показывает порядка 40 градусов, боковая то же самое, фасадная стенка где-то порядка 25 градусов, температура, в духовке у нас температура задней стенки 165 градусов, кадина 160, боковые стенки, которые выполнены из камня мамульти, 110 градусов. Температура, смотрим на приборе самой духовки, где-то порядка 130 градусов. И продолжаем дальше топить, и по истечении времени мы опять измерим температуру нашей печи из талькомагнезита.